Это новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины готов объявить перемирие, но при условии, что сепаратисты прекратят огонь, выпустят заложников и контроль над всей восточной границей Украины перейдет к пограничникам. Об этом глава государства сообщил вице-премьер-министру США. В свою очередь Джозеф Байден подчеркнул, Вашингтон готов ввести дополнительные санкции в отношении России. Они неизбежны, если Москва не прекратит поддерживать сепаратистов и поставлять им оружие. СНБУ подготовил документ о введении военного положения в Украине. Секретарь Совета нацбезопасности не исключает возможности полномасштабного военного положения. Этот документ предусматривает не просто указ президента, а предполагает координацию системы управления всех наших подразделений в новой системе координат, подчеркнул Андрей Порубий. Все участники АТО на Донбассе получат по земельному участку. Об этом заявил глава Гозем-агентства Сергей Рудик после совещания с руководством силовых ведомств Украины. Для защитников Родины выделят более 18 тысяч гектаров. Каждый получит в собственность на выбор либо около 2 гектаров земли сельхозназначения, либо 10-12 соток на строительство. В первую очередь участкам обеспечат 167 семей погибших военных. Землю выделят по ускоренной отметил Сергей Рудик. Мы пытаемся обратиться к каждому гражданину индивидуально, потому что не хотим повторения истории десятилетней, пятнадцатилетней или двадцатилетней давности, когда после анализа кооператива «Чернобылец», который находится в городе Киеве, выяснилось, что там только пять процентов Чернобыльцев, а все остальные люди, которые не имеют к этому никакого отношения. Пример Украины вдохновляет американцев, ведь они знают, что такое борьба за свободу и независимость, отметил посол США в Украине Джеффри Пайет в своей речи по случаю Дня независимости Соединенных Штатов Америки. По словам политика, сейчас Украина стала более решительной и сплоченной. Он также провел параллели между событиями в Украине и борьбой за независимость США 238 лет назад. Кроме того, Пайет заверил о полной поддержке Украины со стороны Соединенных Штатов. Думаю, что говорю от имени всех своих американских коллег, насколько мы поражены и тронуты храбростью и решительностью, которую демонстрировали украинцы в течение последних шести месяцев. Беларусь будет активно развивать вооруженные силы. С таким заявлением на военном параде по случаю Дня независимости выступил президент страны Александр Лукашенко. Он отметил, что в современной Европе происходит перекраивание границ, сложившихся после войны. Поэтому каждая страна в любой момент должна быть готова дать отпор внешней агрессии попытки разжечь их национальную рост, дестабилизировать обстановку, мы видим не только на Ближнем Востоке, но, к сожалению, уже сегодня и на примере нашей братской Украины. В июне в Украине зафиксирован прирост депозита физических лиц. Показатель вырос на 0,4%, что в денежном эквиваленте составило 1,5 миллиарда гривен. Это без учета валютных колебаний. Вкладчики отдают предпочтение краткосрочным гривневым вкладам, как отметила председатель Национального банка Украины Валерия Гонтарева, Несмотря на сложную ситуацию на востоке Украины, эмоциональное напряжение на депозитном рынке существенно снизилось. В июле ожидается значительный приток вкладов. В большинстве регионов постепенно восстанавливается доверие как к банковской системе, так и к национальной валюте, подчеркнула глава Нацбанка. Рада ввела налог на пассивные доходы граждан. За соответствующий документ проголосовало 267 депутатов. Согласно закону, проценты депозитов подпадают под единую ставку 15% вместо прогрессивной шкалы. Такой же процент налогообложения – доходы от роялти и инвестприбыль. Кроме того, в документе предусмотрена банковская тайна. Ведь в первом варианте закона налоговая разрешала сделать запросы в банке об информации о счетах и договорах вкладчиков. Напомню, с 1 июля налогом Облагаются все пассивные доходы свыше 20 тысяч гривен по прогрессивной шкале. Мы уточнили в этом законопроекте, как будет осуществляться перерасчет налога с доходов физических лиц, если раньше будет сниматься депозит, если уже какие-то суммы будут оплачены. Все эти переводы учтены. Также предлагается внесение изменений в бюджет для того, чтобы все поступления именно от этого налога были направлены в государственный бюджет Украины. Всемирный банк предоставит Украине кредит в размере 300 миллионов долларов, а деньги пойдут на модернизацию системы социальной защиты населения. В частности, будет расширена адресная помощь для поддержки самых уязвимых и незащищенных групп населения. Ожидается, что количество получателей помощи от государства через пять лет вырастет вдвое и превысит миллион человек. Во Всемирном банке подчеркнули, эффективная социальная поддержка малообеспеченных семей имеет критическое значение. Особенно сейчас, когда правительство Украины начинает проводить важные, но непопулярные реформы. Первый украинский наноспутник на орбите. И разработали его не ученые, а одаренные студенты украинского вуза. Об истории создания летательного аппарата и результатах его работы узнавала Екатерина Доброгорская. Наноспутники – это малые искусственные спутники Земли. Их часто используют для разнообразных космических исследований. Аппарат разработали молодые ученые из КПИ. Он состоит из четырех модулей подсистем: энергообеспечения, радиолинии, управления и модуля полезной нагрузки. Куратор проекта рассказывает: уникальность аппарата состоит в том, что практически все детали разработали сами студенты. Инту-КПИ разработала практически все подсистемы самостоятельно, без покупных без покупок в зарубежных магазинах кубисатовского формата. То есть мы разработали платы, и покупая только компоненты, а изготовление, отработку, испытания программного освещения брали на себя. Создавался на спутник около четырех лет, рассказывают юные разработчики. При конструировании каждый занимался своей работой. Моделировалась орбита, задавались соответственно, тепловые потоки, которые ну, солнечные там действуют на поверхности спутника. И, собственно, были получены результаты того, как спутник будет себя вести в тепловом отношении. То есть, что с ним будет хорошо или нехорошо. Вот. И если нехорошо, то что нужно, что нужно будет сделать? для того, чтобы это исправить. У нас есть в КПИ вакуумная камера, в которой мы в условиях Земли моделировали условия космического пространства. То есть холод, темноту, естественно, солнечное излучение и вращение спутника по его орбите. Для получения результатов и отслеживания полета наноспутников КПИ создали собственный мини-центр мониторинга полета. Интересует устойчивость работы и э, отработанность технологии, чтобы в дальнейшем мы могли, ориентируя, ориентируясь по полученной телеметрии, мы могли дорабатывать, либо э, какие-то делать Улучшение. новые улучшения для того, чтобы... Дальше на этой платформе строить другие спутники. Сейчас он где-то далеко. Где-то в Тихом океане. Запуск украинского наноспутника состоялся в рамках международного сотрудничества КПИ с зарубежными университетами. На орбиту в специальном контейнере отправили 33 спутника, созданных учеными из 17 стран мира. Екатерина Доброгорская, Владимир Нестрочук, БТБ. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами и до встречи. We'll